Минск.
Спасибо! Кумиры поколений. Группа «Камуфляж». Четыре друга из Бейтингема, Германия. Хейка Мейл, Маркус Мейн, Мартин Кахлинг и Оливер Крейсик в 1983 году основали группу «Licensed Technology». В 1984 один из молодых людей оставляет группу, и она переименовывается в «Камуфляж», вдохновленной одноименной песней «Yellow Magic Orchestra». Три молодых музыканта организуют первую студию в подвале дома родителей Хейка. Они называют это «Boys Factory». Сначала они выступают в местных музыкальных клубах. А в 1985-м «Камуфляж» делает запись двух демонстрационных кассет в своей подвальной студии и отправляют кассеты в известные звукозаписывающие компании. На тот момент их музыка никого не заинтересовала. Однако в 1986 году одна из записей «Камуфляжа» попадает на конкурс талантов, проводимый радио Хессена. «Камуфляж» завоевывает первое место и возможность сделать запись в небольшой профессиональной студии во Франкфурте. Первый хит «Камуфляжа», песня «The Great Commandment», была переработана, записана по-новому и отправлена в большие звукозаписывающие компании. We just discussed about if we are. Скорее всего, мы все-таки из того поколения, 80-х. И сегодня мы все чаще задаемся вопросом, неужели это возможно? Раньше такое даже представить себе было сложно. А вообще мы считаем так. Мы живем в настоящем, но у нас есть очень яркое прошлое. Нам есть о чем вспомнить. Мы думаем о временах нашей молодости с легкой ностальгией. Good evening, everybody! It is really, really great to be back again. Thank you very much. To lose, hours collide just whenever we want them to. We are here, try not to move, so the pleasure remains for a while. All these words, but nothing to tell. You said it all with a flick of your right brow. Now we are here, and all we can do is just spend our time worthwhile. I've been waiting a long time for you. I've been waiting a long time now. Everything you need, everything you do, see in your open eyes. Everything I need, everything I do, is try to move along with you. Everything you do, see in your open eyes. Everything I need, everything I do, is try to move along with you. Sharing my love with the one that I wanted. Now we are here and try not to move, so the pleasure remains for a while. I've been waiting a long time for you. I've been waiting a long time now. Everything you do, see in your open eyes. Everything I need, everything I do, is try to move along with you.
everything you need, everything you do, see in your open eyes. Everything I need, everything I do, try to move along with you. Remains with you. Pleasure remains with you. Pleasure remains with you. Наше прошлое — это дар свыше. У меня подрастает сынишка, которому сейчас 10 лет. Когда он спрашивает меня о том, каким был мир 20 лет назад, я не знаю, что ему ответить. Мы живем в Берлине. Я еще помню эту стену, которая разделяла мой город. Еще лет через 20 люди просто не поверят, что такое вообще могло быть. То же самое в музыке. Мы дети 80-х, и это заметно, я думаю. Circles followed me to here. I'm cradling unhappiness. We're not the same. You swore it wouldn't be like this. Love won't stand its days like this. Trapped in loneliness. In solitude without having you, I can't feel you, can't get near you, walk right through you. I can't feel you, we're so rested. I'm still invested now. Can't come near you. I can't feel you. I'm trapped inside this shell you wove. I taste my fears, and suddenly it reappears. You still live inside of me, walking through my dreams. You always disappear, but I'm still here. I can't feel you, can't get near you, walk right through you. I can't feel you, we're so rested. I'm still invested now. Can't come near you. I can't feel.
cry through you. I can feel you. We're so blessed. I'm still destined now. Can come near you. I can feel you. Come on. Успех группы не был ограничен пределами Германии. В декабре сингл «Great Commandment» занимает первую строчку в танцевальном чарте Billboard и держится там 3 недели. Многие небольшие радиостанции поддерживают растущую популярность группы. В том же 1988 году, после визита в Нью-Йорк, ребята подписывают контракт с крупной звукозаписывающей компанией «Atlantic», которая берет на себя обязательства по распространению записей «Камуфляжа». Окрыленный успехом, в 1989 году «Камуфляж» начинает запись нового альбома. И вскоре появляется сингл «Love is a Shield», который держится 6 месяцев в германском чарте и достигает 9-й позиции. В мае выходит второй альбом, который получает название «Methods of Silence». Он поднимается до 13-й строчки в чарте альбомов. Летом «Love is a Shield» выпускается в США и Англии. В этом же 1989 году группа отправляется в первый концертный тур. I really believe that there is no difference. Мне кажется, разница не в том, в какое время была написана та или иная песня. Мы чувствуем, что в 80-х музыка была другой. Тогда было создано очень много настоящих хитов. Мы не знаем, что послужило тому причиной, но это факт. Очень странно, на самом деле. We want to make a journey with you tonight. Right from the beginning until today, 2006. And we played a song called That Smiling Face. That was the first song on our first album, Voices and Images. But this was not the first song we ever released. And maybe you know this song by now. Some people suppress you, they part you, and reap a disaster re-education for the infants who demand a foreign innocent instance.
The great commandment shows the contact between the world and their embarrassing paper. Believe the scholars, read the readings, realize the man who says anything. The great commandment. Ladies believe you, they treat you like survival disaster re-education for the infants who demand the foreign needs and instant. Men! Я не верю в то, что каждому автору суждено создать лишь несколько настоящих хитов. Песни существуют вне времени. Для их рождения нужно настроение. Если его нет, то как бы ты ни старался, ничего не получится.
Вы не представляете, сколько старых авторов сейчас пишут музыку другим исполнителям. Вы бы очень удивились, если бы я сейчас стал называть вам имена, которые стоят за современными звездами.
sometimes goes past my mind starts spinning round. Love is a baby in a mother's songs. Love is your breath which makes me warm. And when I sometimes close my eyes, my mind starts spinning round. I don't mind now what comes along. What counts is us, no matter what will be. Just this naivety. Changing words we're taking in seem to be perfect, seem to win. But nothing is quite forever, especially staying together. Sometimes close my eyes, my mind starts spinning round. Love is a baby in a mother's arms. Love is your breath which makes me warm. And when I sometimes close my eyes, my mind starts spinning round. Love is a shield to hide behind. Love is a field to grow inside. And when I sometimes close my eyes, my mind starts spinning round. Love is a baby in a mother's arms. Love is your breath which makes me warm. And when I sometimes close my eyes, my mind starts spinning around. Good night, everybody. Thank you. Спасибо. Кумиры поколений. Группа «Технология» была основана в 1990 году в Москве участниками группы «Биоконструктор» Леонидом Величковским, Андреем Кахаевым и Романом Рябцевым. После ухода из популярной в конце 80-х группы «Биоконструктор» в 1990 году солиста Александра Яковлева, музыканты в течение нескольких месяцев занимаются сэмплированием звуков и поиском нового вокалиста. В результате к технологии присоединяется Владимир Нечитайло. В том же году начинается запись дебютного альбома «Все, что ты хочешь». Снимаются малобюджетные видеоклипы на 4 песни. Группа участвует в конкурсе молодых исполнителей «Утренняя звезда» с композициями «Странные танцы», «Песни ни о чем» и «Полчаса». С апреля 91-го технология начинает сотрудничество с продюсером Юрием Айзеншписом, который помогает группе дописать и выпустить первый альбом. Наибольшую популярность приобретают песни «Странные танцы» и «Нажми на кнопку», написанные и исполненные Романом Рябцевым. На эти песни снимаются видеоклипы. 1992 года начинается звездное шествие группы по всем городам постсоветского пространства. В том числе многие фанаты помнят их первый и единственный концерт в 91 году во Дворце спорта в Минске.
больше не торопись. Посмотри вокруг, сделай пару шагов, замыкая круг, собирая друзей на прощальный пир. Я открою тебе, как устроен мир. Ты узнаешь, зачем умираем мы, отличается чем лето от зимы. Кто придумал контрол, альтернет делит, кто навеки ушел, кто тебя хранит. И сколько хочешь будет чистого неба, и сколько хочешь будет звезд и луны, и сколько хочешь будет зрелища хлеба, и сколько хочешь окончания войны. И сколько хочешь будет чистого неба, и сколько хочешь будет звезд и луны, и сколько хочешь будет зрелища хлеба, и сколько хочешь окончания войны. Черты, год идет за два, постарайся найти нужные слова. Программируя свой персональный рай, сделай так, чтоб всего было через край. Сделай вечную ночь тем, кто хочет спать, сделай тысячи книг тем, кто хочет знать, сделай жаждущим страсть миллион Джульет и на небо попасть проездной билет. И сколько хочешь будет чистого неба, и сколько хочешь будет звезд и луны, и сколько хочешь будет зрелищ и хлеба, и сколько хочешь окончания войны. И сколько хочешь будет чистого неба, и сколько хочешь будет звезд и луны, и сколько хочешь будет зрелищ и хлеба, и сколько хочешь окончания войны. Стой, больше не торопись, посмотри назад. Ты старался на пять, каждый будет рад. Каждый дарит ключи от своих квартир, каждый хочет войти в дивный новый мир. И сколько хочешь будет чистого неба, и сколько хочешь будет звезд и луны, и сколько хочешь будет зрелищ и хлеба, и сколько хочешь окончания войны. И сколько хочешь будет чистого неба, и сколько хочешь будет звезд и луны, и сколько хочешь будет зрелищ и хлеба, и сколько хочешь окончания войны. И сколько хочешь будет чистого неба, и сколько хочешь будет звезд и луны, и сколько хочешь будет зрелищ и хлеба, и сколько хочешь окончания войны.
заметил тебя вдалеке. В черно-белом пальто с пистолетом в руке. Удивительно, как и всегда. Я сказал тебе нет, ты ответила да. Заголовки вчерашних газет написали о том, что тебя уже нет. Неожиданно сильный финал. Точки ставит над «и», я другого не ждал. Последнее слово, мне надо услышать. Молю тебя снова, последнее слово закончит наш спор. Мне нечего ждать, объяви приговор. Бесполезно сидеть и молчать, когда нечего пить и не хочется спать. А в эфире опять тишина. Новостей больше нет, между нами война. Последнее слово, мне надо услышать, молю тебя снова. Последнее слово закончит наш спор. Мне нечего ждать, объяви приговор. Снова глаза. Под ногами асфальт, наверху бирюза. Удаленного доступа нет. Перекрыты пути, я не знаю ответ. Последнее слово, мне надо услышать. Молю тебя снова, последнее слово закончит наш спор. Мне нечего ждать, объяви приговор. Последнее слово, мне надо услышать. Молю тебя снова, последнее слово закончит наш спор. Мне нечего ждать, объяви приговор. Музыка детства, так сказать, то, подо что танцевал в школе, подо что влюблялся там. Самые яркие вещи. Да, подо что там танцевал брейк-дэнс с друзьями, это, конечно, это остается на всю жизнь. Это на всю жизнь останется, и там для меня группа 80-х все равно была самая любимая, хотя я их не часто слушаю, но как бы это вечные ценности, то, что называется. Не воспринимаю музыку как некая вещь для фона. Я музыку могу только вот так вот слушать сосредоточенно и не отвлекаясь больше ни на что. Я не могу там, что где-то там в углу, там на кухне оно бубнит. У меня такое никогда не бывает. В принципе. Вот я музыку слушаю исключительно только на улице, в плеере. Вот. Только дома я не слушаю вообще. А в автомобиле? У меня нет автомобиля больше. Два месяца назад попал в аварию, разбился, машина по специальному. Ты не спишь, как и я сейчас. В полуночном метро, в хороводе огней, мне опять снится твоя.
Хорошая ночь, проведенная с ней, и опять наступает день. А когда мы увидимся вновь, ветер ночной будет петь о своем, и на миг позабыв, что такое любовь, мы с тобою начнем танцы вдвоем. Странные танцы, день переждем, не будем прощаться, а ночью начнем. Странные танцы, танцуй под дождем, в переходах подземных станций. Ты забудешь вопрос, но я помню ответ. Друг без друга мы не умрем. Зовет нас, и мы начнем все вместе. Странные танцы и не будем прощаться. Странные танцы. Ждем в переходах подземных станций. Заметил, а кто-то спросил, а третий запишет ответ. Я так надеюсь, тебе хватит сил. Ну а может быть нет. Кто-то был первым, а кто-то вторым. Но
Я хотел быть за чертой, там, где кончается розовый дым, и где я останусь с тобой. Рано или поздно что-то происходит на земле. Рано или поздно я узнаю голос в тишине. Рано или поздно нам не помешает свет дневной. Рано или поздно все умрет, но ты останешься со мной. Что-то проходит, а что-то никак, и выглядит даже смешно, словно какой-то ученый маньяк наводит ракету в окно. Странные люди, страшные сны наполнили все мои дни, и в ожидании новой весны мы остались одни. Рано или поздно что-то происходит на земле. Рано или поздно я узнаю голос в тишине. Рано или поздно нам не помешает свет дневной. Рано или поздно все умрет, но ты останешься со мной, со мной, со мной, yeah. Где-то нас помнят, а где-то не ждут, а где-то тебя уже нет. Все же останься на пару минут, и на тысячу лет время сомнений оставлю другим. И окажусь за чертой, там, где кончается розовый дым, и где я останусь с тобой. Рано происходит на земле, и ты узнаешь голос в тишине, и нам не помешает свет дневной. Все вместе, yeah. Все умрет, но ты останешься со мной. Рано или поздно происходит на земле. Рано или поздно ты узнаешь голос в тишине. Рано или поздно нам не помешает свет дневной. Рано или поздно все умрет, но ты останешься со мной. В конце 92 года коллектив распадается.
Лидер группы Роман Рябцев за 10-летнюю сольную карьеру выпускает 4 диска и 2 компиляции. А в 2003 году происходит долгожданное воссоединение двух основных вокалистов группы «Технология» — Романа Рябцева и Владимира Нечитайла. В группе присоединяются 2 молодых музыканта, записываются новые песни, доводятся до ума старые хиты. В 2003 году, впервые после воссоединения, «Технология» выступает на концертной площадке бывшего парка имени Горького в Москве. Одновременно переиздаются 4 официальных альбома музыкантов в новом оформлении с бонус-треками и отремастированным звучанием, первый тираж которых распродается с молниеносной скоростью. Последние несколько лет группа активно гастролирует по городам России, попутно записывая новый материал. А в конце 2005 года в группу возвращается третий участник первоначального состава – Андрей Кахаев. В 2006 году ограниченным тиражом поступает в продажу сингл «Дайте огня», куда вошло несколько песен с будущего диска. К концу 2006 года ребята записывают новый альбом «Невозможные связи», который на сегодняшний день уже сведен, но пока не вышел в свет. Группа «Технология», кумиры поколений, снова в Минске. Хотим различать, где тайное, где явное. Мы хотим различать, где чистое, где грязное. Thank you.
костюмы химзащиты, давно уже пробиты в нескольких местах. И противогазы пропускают газы, вызывая смятение ума. Тонкие иголки пронзают полки вагонов УПСВ. Проводницы рада предложить нам яда, устроить пожар в голове. Латекс — тонкая граница между тем, что есть, и тем, что снится. Латекс — тонкая преграда между тем, что хочу, и тем, что надо. Латекс — тонкая граница между тем, что есть, и тем, что нам снится. Латекс — тонкая преграда между тем, что хочу, и тем, что нам надо. Законы ставят мне препоны, но не остановят меня. И не виртуально, и слегка брутально исполнишь мой маленький план. Время распиная на воротах рая, на зависть великим богам. Латекс — тонкая граница между тем, что есть, и тем, что снится. Латекс — тонкая преграда между тем, что хочу, и тем, что надо. Латекс — тонкая граница между тем, что есть, и тем, что нам снится. Латекс — тонкая преграда между тем, что хочу, и тем, что нам надо. Латекс — тонкая преграда между тем, что хочу, и тем, что надо. Латекс — тонкая граница между тем, что есть, и тем, что нам снится. Латекс — тонкая преграда между тем, что хочу, и тем, что надо. Спасибо! Это, мы выступали с Жан-Мишелем Жаром тогда, да, я чувствовал себя рядом с учителем. Ну, вот, не знаю, у кого как, у меня в принципе нет. Вот, ты первый... Нет, это авторитетный для группы, конечно, но... Нет, я имею в виду Жан-Мишель Жаром. А, Жан-Мишель Жаром, ну я, да, собственно, моя любовь к электронной музыке рождена именно прослушиванием его альбома. Вот, не знаю, у кого как, лично мне это совершенно не давит. Вот самый первый раз, когда мы выступали в 2003 году, мы тогда только-только собрались, заново соединились, у нас еще программа была достаточно такая сырая, не обкатанная, вот, некоторые ляпы были, ну и волнительно было, конечно, да. А сейчас, да, абсолютно нормально, как бы достаточно на равных себя, вот, лично я ощущаю, где-то даже на равных. Потому что мы очень тоже добились в этой жизни. Там, человек, ставящий звук на сцену в одном из городов, не буду называть его,
совершенно не в курсе был, что такое камуфляж, и мы долго объясняли, после того, как только напели ему пару песен, он сказал, а, да, что-то вот такое снимает. Спасибо! Сидишь у окна, перемещая звезды. Каждую ночь тебе не до сна. Все это так серьезно. Я помню, я знаю ветер в твоих руках. Искусственным раем бредил в своих мечтах. Нажми на кнопку, получишь результат, и твоя мечта осуществится. Нажми на кнопку, но что же ты не рад, тебе больше не к чему стремиться. Нажми на кнопку, получишь результат, и твоя мечта осуществится. Нажми на кнопку, но что же ты не рад, тебе больше не к чему стремиться. Ночного дождя зашифровал надежду. Выстроил мир, где ты у руля. Что ж ты не спишь, как прежде? Скажи, почему ты медлишь исполнить план? Считая минуты, смотришь на пустой экран. Нажми на кнопку, получишь результат, и твоя мечта осуществится. Нажми на кнопку, но что же ты не рад, тебе больше не к чему стремиться. Нажми на кнопку, получишь результат, и твоя мечта осуществится. Нажми на кнопку, но что же ты не рад, тебе больше не к чему стремиться. Теперь все вместе! Yeah!
Владимир Нечитайло, Роман Рябцев, Андрей Кахаев, Матвей Юдов, Алексей Славостин. Спасибо, Минск. Спасибо. Когда стихнет шум машин, это значит пора. Ты боишься тишины, я солдат индустриальной войны. Но у нас есть полчаса, полчаса до утра, полчаса на то, чтобы быть вдвоем, чтобы позабыть, что такое дом. И ночной асфальт, скоростных дорог променять на прибрежный песок. Торопись, иди ко мне. Сколько раз я видел это во сне. Знаешь первый раз, что такое рассвет. Серый город помнит нас, и когда пройдет назначенный час, он прикажет возвратись, только нас уже нет. Время нас не ждет, мы уйдем туда, где в реке течет чистая вода, где зеленый лес вместо черных труб и касание застенчивых губ. Полчаса на то, чтобы быть вдвоем, чтобы позабыть, что такое дом и ночной асфальт, скоростных дорог променять на прибрежный песок. Чистая вода, где зеленый лес вместо черных труб и касание застенчивых губ. Полчаса на то, чтобы быть вдвоем, чтобы позабыть, что такое дом и ночной асфальт, скоростных дорог променять на прибрежный песок. Полчаса, полчаса. Полчаса, еще раз вместе с нами. Полчаса, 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 полчаса.